Сьогодні перший день саміту східного партнерства в Вільнюсі і ключова подія це бізнес-форум східного партнерства. Подивіться, який величезний список учасників бізнесменів з різних країн, кожен з яких платить одну тисячу євро, щоб побувати на цьому заході. Скажите, вы, у вас было заявление, что есть шанс Украины подписать до пятницы. Это надежда еще остается или нет? Это все зависит от украинской стороны. Тот, кто принял решение за счет остановки целого процесса подписа, за ним решение, если вот продолжать это решение, или это изменить. 20... Двери открыты, возможно, существует. Я перепрошую, Скажіть, яка причина? Можемо так за підутися на початку. Чому за рішення по рішення розповідати. Ну коротко, секунд. п'ятниця. Чому продовження переговорів? Це продовження процесу. Продовження процесуасу початок офіційно. А сьогодні будуть тривати перемоги? Ну что, Харни Капузович, он на место Сталицкого. Сталицкий не смог сесть на свое место. Українська делегація прийшла остання на чолі з Арбузовим. А депутатка пані Бережна взагалі запізнилася на зустріч у першому ряді. Окрім одного гостя, лише українці слухали виступи єврокомісарів та керівників європейських банків у навушниках. Європейський комісар з питань розширення Штефан Фюлер сказав, що вони розчаровані щодо України. Дуже неприємно. со стороны не только Европейского Союза, но и также со стороны людей Потому что подписание самого амбициозного договора в Европейском Союзе, который поставил ясный сигнал инвесторам во всем мире, также для международных финансовых институций, заключается в том, что Украина серьезно думает про модернизацию. Самая первая э, такая сенсация, которая прозвучала, она прозвучала из Ульствули, еврокомиссара по расширению, который заявил, что он не понимает, зачем Украине нужно 160 миллиардов для того, чтобы модернизировать экономику. Более того, он назвал эту сумму неприемлемой, и назвал, что эта сумма не, не на экономику, это, скорее всего, деньги, которые нужны украинскому государству для стагнации экономики. И он даже так, ну, слегка презрительно сказал, что эту сумму называют сам individuals», по-русски, это как бы некие особы. Мы прекрасно знаем, что это некие особы, это Азаров, это Янукович. И вот это было самое громкое, что прозвучало. Сейчас выступает господин Арбузов. И на вопрос, почему все-таки Украина не подписала это соглашение. Господин а Арбузов заявил только то, что он ну, цитирую дословно лично я сделал для этого все. Это исторический момент для нашей страны. Никто не обещал, что будет легко. Никто не предполагал, что э, все это пройдет как-то незаметно. Поэтому мы планируем сегодня обсуждать в таком составе этот вопрос, который бы мог дать возможность найти выход из этой ситуации. То есть, видимо, кто-то на кого-то сваливает вину, будем ждать Януковича завтра. А тем временем в зале, в это, во время выступления Арбузова, двое людей я думаю, что из украинской делегации встали с плакатами «Вы обещали Підписати голошення в И і второє Арбузов, не буває нашу мечту. Їх тут же обрали охранники, їх зараз вже немає, але їх показали на большом екрані, і тоді їх показували, ну в залі собі стисне авантюсі. Мета нашої мовчазної акції, нашого мовчазного флешмобу показати світу, показати лідерам Європи і містеру Арбузову про те, що громадськість не згодна з рішенням.